І наше з вами завдання, як членів комісії, а також запрошених тут відповідальних осіб зробити все для того, щоб місця відпочинку, пляжі були а, безпечними, а, комфортними з точки зору санітарно і вимог. Сервіни, медикаменти закуплені, спасателі знаходяться на низком старті. Всі необхідні проби грунта, водопроводної води а, і води водойомах вже взяті. Мы ждем от Санкт-Петербурга завтра контрольного ответа о том, что мы можем уже получать паспорта. На спасательных у нас, как всегда, открывается 11 городских пляжей, 14 зон отдыха, соответственно, работаны акватория очищена от мусора, который накопился с прошлого сезона промеры глубин сделаны, замечания, замечания ДСНС учтены, мы над ними работаем, рассчитываем в ближайшие сутки двое их исправить. У нас Державную службу назначали сюда эти местники, проверено ППЛС, проверено пляжи, скажем, В цьому році керівництво більшої до тих зауважень, які ми пропонували до обсунення. Осталось п'ять незначних зауважень. Вони гарантували, що сьогодні вони їх виконують. Завтра державні служби будуть підписані в разі виконання тих зауважень, будуть підписані вже акти. І ну, можна буде сказати, що пляжі готові до використання Дякую. Дякую, будь ласка. В первую очередь, в управлении национальной ситуацией, Роман Скачук, в связи с проектом по подготовке к первой сезону в 2015 году готовится 11 пляжей по 14 срокам предпочинения. Загальная дождина в рековой линии Минск-Упанье страдает на майже 12 километров, в том числе пляж на 6 километров и 5 километров, в маеже 6 километров страдает зона предпочинения. Звольный и револьный знак... На навчаннях ви зараз можете побачити ці рятувальні засоби, але ж е, ми повинні розуміти, що ці засоби були підкуплені вже давним-давно, їм дуже багато років, засоби вже майже по 5-6 років. Тому я прошу е, в протокольних дорученнях засідання комісії Текта МС, прошу, по-перше, розглянути питання щодо надання допомоги комунальному підприємству ПЛС з, з матеріального режима топлива для пляжного сезону. Якщо це можливо, якщо це возможно. І розглянути питання щодо додаткового комплектування водовозних рятувальних підрозділів матеріально-технічними засобами, засобами спеції. Крім того, у нас на матеріалі теж є запас рятувальних кругів та конців Олександрова, які ми можемо також надати комунальному підприємству клесу на посилення водовозних рятувальних розвідків. с Устрией, дождь, и стало, в ближайшее время, закончится в Москве, у, у нас уже будет возможность работать, работать на пляже, которая вывела за э, 7 год, раз. Во-вторых, это чисто пляжи и готовность пляжей по честно говоря, песок включает себя э, по фракции и камней, и, и так далее. Это Следующее, для... Доброе. Доброе. Спасатель видит, что какая-то несчастный случай происходит на воде, он предупреждает звуковым сигналом человека, который там терпит бедствия, и вызывает спасательную водолазную группу, которая проводит оперативные мероприятия по оказанию, извлечению пострадавшего из воды и оказанию первой медицинской помощи. По пабуле учений, она... В Питерском судне происходит пожар. Идет возгорание. Кишивает. Спасательные службы ДСНС и КАЗО оказывают помощь пострадавшему. Пострадавший, один из пострадавших выпадает.

Оказывает, первый, добрый, свежий, помощь. оказывает первую помощь пострадавшему от гипотермии, долгое время находился в воде, переохлаждение и последствия резкое ухудшение самочувствия. Второй пострадавший обожженный сезонный доставлен тоже на берег. Доставляется на берег, ему тоже будет оказана первая помощь в результате помощи. Скорая медицинская помощь города Киева. В данный момент осуществляется первая доврачебная помощь. Доврачебная. В это время одновременно бесхозный катер, горевший погашен силами подразделения ДСНС города Киева и буксируется к берегу. Соков продавшие передаются подразделениям

Брудовшего сосарованная анимация. В индулюем кислым мамбу. амбу. Вот она работает по сигнальному палу. Управляется берегом его повостиком. Определенная система сигналов, которая указана в водолазу. Куда нужно уйти, Вправо, влево, вернуться. Наведем меня работать как в планируем, воде, так и в холодной, домные, домные, Для того, чтобы ну, проводить подобные водолазные, водолазные работы по обследованию одного домные, Вот и, как вы видите, домные, посторонний предмет, ночами угловатый

Водолаз приходит, на случай, если что-то что пойдет не так то с первым водолазом находящимся под водой. Ограниченной видимости на глубине, где приличное давление, и как бы, работа водолаза достаточно сложная и тяжелая.